Ну что, как складывалась ваша личная жизнь за эти сутки? Никак. Она считает, что это никак, а по мне так это. Серега, это что, зубная паста? Да. Это специальная зубная паста. Это если ты в поле потерялся, то потом можно переночевать и как человек проснуться, зубы почистить. Седлом. Серега, как кормят на 5 дней ветра? Вообще отлично. Кстати, говорят, что на ужин будет говяжий доширак, поэтому ждем. Вы вегетарианцы? Я смотрю, у вас какой-то цвет лица нездоровый. Слушайте, вегетарианцы, у меня вопрос. Если варят компот это вегетарианская тема? Да. Если варят компот и случайно его помешали не ложкой, а рукой, рука же из мяса, это еще считается, что это вегетарианское блюдо? Ну, не вегетарианское. Это уже борщ. Хорошо, если вегетарианец ест еду, думает, что она вегетарианская, а на самом деле она не вегетарианская, это что, кармически наказывается или нет? Слушайте, к вашей вере очень много вопросов на самом деле, к секте к вашей. Я задал 2 вопроса, вы уже посыпались. А если я копну поглубже? Коля, дорого обходится такая группа поддержки? Что это такое, Дима? Гвоздь с палкой. Пробовал вот это вкрутить папе в колесо? Люди тренируют разделочную посадку. Защищает от солнца и формирует солнце внутри тебя. Да, мама подарила. Тут у нас те, кто сделал ставку не на ноги, а на руки. Давай, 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 давай. До бортика совсем чуть-чуть осталось. Вот. Маленько греби. Муравей тебя обгоняет. Вон он. 5 дней ветра. Плавательный лагерь. Нет ничего более логичного, чем симулировать плавание, когда озеро рядом. Расскажите, пловцы, вот вас меньше всех, да, среди велосипедистов, бегунов. Как вы чувствуете себя, элитой или отбросами? Как думаешь, что здесь происходит? Я не знаю, сумасшедшие какие-то. По-моему, секта какая-то. Они, наверное, солнцу поклоняются. Петя, ты что, на велосипеде какую-то бабушку сегодня сбил? И вы ее по нами ходишь? Я не последний. Саш, ну что, ты пришел доминировать на конкурсе взвешивания велосипедов? Не знаю. Можно? Вот это дела! 8620. Вот это дела! Да. Ты почему не пришел участвовать в конкурсе велосипедов? Мне кажется, что ты на велосипеде даже победил бы. Потому что ты сам, килограмма 3 весишь с виду. И то из них 1,5 это то, что в камеру обычно не попадает. Это тебе комплимент. А тут что происходит? Там веселье. Скажите, что здесь происходит? Напугали. Я из службы детской опеки. УБЭП? Чьи все эти дети? Детский Мы их конфискуем. Собирайтесь, дети, поедем. Ну что, как плов? Вкусный плов, наконец-то тут что-то вкусное дали. Да ладно, что ты жалуешься? Да В вашем съемно. Железногорске вообще кроме радиационных отходов ничем не кормят. Так вот мы на них и питаемся. Все жрете и жрете и жрете и жрете. Дайте камеру, у меня сегодня возник вопрос. Вы вообще кто такой? Вы не велосипедист, не бегун. Хрен пойми, что вы вообще в этой компании делаете? Не, давай подожди, ну давай так. Ты кто такая? Я тебя первый раз здесь вижу вообще. Я на всех бываю мероприятиях, тебя не видел. Ты еще на Кубке космонавтики с тобой другая была. Ну, твоя очередь. В итоге, что вас связывает с этими людьми? Ты честно, я сейчас задумался и сам не понимаю. Скандального репортажа-то не получилось у тебя, я тебе скажу. Так вот. А семью вашу развалил. 1-0. Вы от меня нигде не скроетесь. Ну и что? Так, что это такое? Не слышно ничего. Как дела, Вова? Отлично, только Вот каждый раз ездишь на этот фестиваль, каждый раз тебе довольная рожа. Ну невозможно уже это смотреть. почему? Ну давай скисни хотя бы чуть-чуть. Пиво теплое стало. Снимаешь? Нет, просто руку свело. Смотри, из зажиточных плов заказала. Придет наше время, раскулачим тебя и из домика выселим. Не, ну ладно, Саша с Лизой, ну вам-то куда жрать, мужики?
Ну что, Серега? Устал. Чуть ты устал. Не буду Ты же материться. кибр. Гонка закончилась сколько там, часов назад, а я до сих пор никакой. Что тяжелее, кросспорт или здесь марафон? Конечно, здесь. Что сложнее, кросспорт или сегодня проехать 100 километров? Кросспорт это как с девочкой по набережной. И победителем в этой категории сегодняшнего этапа стал Александр Калашников. Он уже второй год. Саша проехал 97 километров за 3 часа 43 минуты 51 секунду. Сань, красава. Держи. А поцеловать?